Часто сталкиваюсь с тем, что люди боятся начинать свой бизнес. Я со стороны смотрю, со стороны того, кто ведет бизнес, вроде бы в этом нет ничего сложного. А люди, которые у них есть идеи, они хотят что-то воплотить, и они все равно боятся. Они боятся просто изучить вопрос и воплощать его в жизнь. Нет в этом ничего сложного. Первое, что это надо, естественно, любить это дело, в котором ты работаешь. Интересоваться, жить им. И тогда, наверное, и особых и лайфхаков не надо. Будет и так все получаться. которые покупали нашу продукцию, они говорили, что вот чувствуется, что у вас эти все изделия сделаны с душой. Они все сделаны с какой-то любовью, что ли.